Да я не хочу. Ну покажи. Да нет. Ты тупой. Ага, я поняла. Сейчас я перезвоню. Мама, я играю, котик за золотом. Угу, двигайся. Да. Ну что? Угу. Нет, не котик. Ничего страшного. Или брата цыпленка. No. А ну стоять. Ага. Перевозить. Ну, поняла. Угу. А, вон как.
Ну, это надо... Я поняла. Это значит, надо, чтобы вы с ним заранее договорились, чтобы они вас заранее хотя бы дня за 2 предупредили. Не запретить, а предупредили. Это я поняла. Но прежде чем доктор переговорит с ночмедом, у меня ничего, давайте я перезвоню, это со связью. Ага. Это со связью, а не у меня с телефоном. Это не у меня, это не с телефоном у меня, это со связью, Галина Михайловна. Сейчас же нормально? Ну, это со связью. Галина Михайловна, прежде чем этот врач будет говорить с ночмедом, вам надо будет самой переговорить с ночмедом. Папа, а Туса мне не хочет показывать. Вам не объяснить, Там цыпленок. надо будет. Вам надо будет поговорить, что так и так хотят женщины России, позвонили к нам, хотят перевести парня. А, вы уже это ему сказали уже? Ну, что он сказал? Ну если вы уже поговорили с ним, вы ему, ну и этот, ну тогда, да, тогда с этим. Все. Почему? Почему? Вы уже с этим переговорили? Да это понятно. Нет, я насчет того, что пока не будем поднимать это дело. А вы думаете, если мы поднимем, то могут не взять, что ли? Ага. Ну, понятно. Угу. Ладненько. Все поняла. Ну да он правильно и сказал. Ну понятненько. Ну понятно, чтобы можно было транспортировать его. Ну это понятно. Так, что хотела сказать. Юля звонила.
Так, значит, это прокуратура прислала это письмо, сказала, что начали по ее этому дело. Да, вот. И, значит, ДНК, что? ДНК уже пришло в Ростов ее. Да. Она говорит, Наталья Александровна, что? Я говорю, а теперь только ждать. Я говорю, что? Ничего. Я говорю, ничего. Только ждать. Но я поняла. Я говорю, ну потому что, говорю, у нас больше нигде ничего, говорю. Ну, Юль, я говорю, у нас сейчас Красный Крест. Ждать. Она, да. Я говорю, у нас сейчас по правам человека ждать. Она говорит, да. Я говорю, тем более Галина Михайловна созванивалась с Захаровым, он сказал, что уже отправлены фотографии, все начали рассылать. Она, я не звонила даже, ну, я говорю, уже все, говорю, позвонили, уже начали фотографии рассылать, все, говорю, нормально. Ну вот, поэтому, говорю, Красный Крест передадут, говорю,